в ремонте бампер ЗАЗ вида. Вот так, кое повреждения, он уже снятый. Здесь дальше все нормально у нас. Есть мелкие коцики, это устранится во время подготовки. Зафиксировал паяльником края трещин. Расшлифовываю края от паяльника, убираю перекаленный пластик. Вот, расшлифовал фрезой, будем паять. Так, электрод впаял. Сейчас будем внутреннюю сторону. Расшлифовал внутреннюю сторону, закрепил один раз. Сейчас буду полоской паять. Ну вот, внутренняя сторона запаяна. Закрепил стежками небольшими шов этот длинный, чтобы не расходился во время пайки с лицевой стороны. Завершен, так сказать. Добре, коли можна зробити все одним дотиком. Послухати радіо також. Безціль навіть в автомобілі через Android Auto чи Apple CarPlay, а також через Bluetooth. Radio Player – найзручніший спосіб слухати радіо з вашого смартфона. Більше інформації на сайті radioplayer.ua. Оркестр нової дані. Музика, яка оживає в оточенні масштабних проєктів діджитал-готелі живих картин «Артерія». Київ, Майдан Незалежності, вулиця Софіївська, 11-15. Оркестр «Еклектика» та його відомі аудіовізуальні шоу світових музичних шедеврів. Синтез живого виконання, електроніки та фантастичного відчайку площею 500 квадратних метрів. Дальше зачистка и подготовка покраска. Так, все зачищено, перебрался на улицу, чтобы в гараже не мусорить. Бампер загрунтованный. Высохнет, перетрем и будем красить. Итак, покраска. Грунт перетертый.
нанесен мокрый по мокрому второй слой и сразу покраска. Сейчас первый слой базы. Ждем межслойку и дальше погнали. Как положено. Ну вот, база нанесена. Все равномерно, вроде пятен нету, облаков нету. Если что, это падает тень так. Ну, сейчас лак. Ну, все отлично. Все четко, красиво. Будет машина с новым бампером. Все. Всем пока.